Всем привет! Хочу показать вам маленького такого малыша от Victorinox. Вот. Это не этот ножик, значит, а им вот этот вот. Коробочки у меня от него нет. Вот это тоже подарок моей супруге. Вот. Коробки, я не помню, бывали или не бывали. Вот. Это вот такой маленький Victorinox Classic. Артикул у него, по-моему, 0.6203. Вот это Victorinox Classic 58 миллиметров. То есть вот находится он, значит, в таком чехольчике. Вот. Что, вот, значит, тут он, я этот ножик, Victorinox это положил специально для того, чтобы вам сравнить. Вот. То есть вот размеры 91 миллиметр и вот 58, такой маленький. Вот. То есть вот такой ножичек. Вот. От Victorinox. Вот. Это у нас типа брелка практически. Вот. Можно на ключики вешать, там еще куда-то. У меня у жены вон в сумочке валяется. Вот. На ключи она не приделывает. У нее там на ключах другие вещи болтаются. Вот. То есть вот такой ножик. Значит, что у нас тут? Значит, вот колечко, или там карабинчика, или еще что-то, ну, для ключей имеется в виду. Вот. И, значит, вот стандарт, значит, что у нас прям рядом видно. У нас, значит, вот пинцет стандартный, виксовский, вот такой. Вот. Такая удобненькая вещь. Вот. Это все стандартное. У всех, значит, вот такого. Значит, викс такой же, значит, ну, просто что здесь в комплекте имеется. Значит, вот такой, значит, сюда. И с другой стороны у нас здесь находится такая, значит, зубочистка пластиковая. Ну, называется зубочистка, но я не знаю. Уже который раз говорю, что мое мнение, что это не гигиенично. Ну, конечно, при желании можно, если ее там протереть, там еще что-то. Ну, лучше, конечно, это не вариант, короче. Лучше он какую-нибудь спичку заточить или еще что-то. Ну, неважно, вот она есть в комплекте, находится, то есть где-то удобно есть что-то там. Нож почистить, там еще что-то. То есть вот такая у нас зубочистка тоже стандартная. Вот. Дальше. Так, основное лезвие. Вот, значит, такое. То есть очень маленькое, тоненькое. Вот. Ну, потом я покажу его в сравнении с маленьким клинком с этого ножа. Ну, то есть вот такое, значит, оно. Здесь вот ногтевой подцеп. Здесь вот можно открывать. То есть, ну, ножичек маленький, но где-то что-то подрезать. Вот. То есть очень удобно. Вот. Он легкий, ножик сам по себе. Очень причем. Вот. Так, дальше, значит, он закрывается у нас вот. Дальше у нас идет такая, значит, с алмазным напылением пилка для ногтей. И на конце у нас здесь как бы вот отверточка такая плоская. То есть вот тоже можно где-то что-то отвернуть, вернуть. Вот. С одной стороны, значит, напыление идет, с другой у нас как бы такая полированная. Вот. То есть вот такая у нас вещь. Дальше закрываем. Так, дальше у нас вот имеются такие вот ноженки. Вот, они, значит, меньше, чем оригинальный. Ну вот на 91-м таком вот виксе. Вот, ну поменьше, ну как для маникюра тоже очень даже неплохие.
но тоже такие же острые, как и его старший собрат. Вот удобные. Также все, как и у всех остальных иксов. Все очень хорошо. Вот, пружинка. Вот, ну, сейчас я покажу для сравнения. Так, вот с этим у нас иксом. Так, вот, значит, у нас сравнение. Вот. Здесь подальше отложим. Этот большой. И вот этот у нас как бы здесь маленькие ноженьки. Вот. То есть вот они. Это вот так, в таком ракурсе. То есть размер меньше. Ну, функциональность не меняется. Я думаю, тоже очень даже удобно. И ногти подстричь, и все остальное. Вот. То есть вот такие ноженки. Дальше у нас. Так, вот это у нас, значит, сравнение, значит, клинок этого маленького, значит, с самым большим лезвием. Чтобы понятно было. И, значит, вот, чтобы сравнить, у нас еще есть маленькое лезвие. Будем сравнивать вот как-то вот так вот. Вот. То есть, так, чтобы виднее, вот что было. Вот. Поближе сравним. На крупном, значит, он потолще, это потоньше. Вот, а размер примерно, ну, может даже этот малыш, что вроде даже подлиннее. То есть вот такого вида. То есть вот, значит, такой нож, вот, брелок от Victorinox Classic. Вот. Хороший малыш такой. Вот, то есть, как бы, он бросил в кармашек где-то там, маленький карман джинсов, там еще куда-то. То есть, все очень даже легенький, не заметишь его даже, да, не мешает и ничего. Где-то что-то подрезать, подстричь, зачистить, отвернуть. Ну, то есть, практически его вот хватает. То есть, вот такой ножичек, вот, Victorinox Classic. Вот. Значит, вот. Так что вот, кому если нравится, можете себе приобрести такой. Вот. Он недорогой, по-моему, там вообще тоже не очень много стоит. Ну, то есть вот такого ножичка очень удобного. Вот. Так что вот, пишите комментарии, вопросы можете задавать. Вот. Ну, подписывайтесь на канал, кому интересно. Возможно, скоро будет на новый нож видео. Так что всем всего доброго, всем пока.